чудесном городке Фернвилле готовятся отмечать День Святого Валентина. Здесь живут в мире и дружбе, а правит всем любовь. Ребята, скоро Валентинов день. Вы уже придумали что-нибудь интересное? Конечно, кое-что придумали, Ронда. Открою тайну. Мы готовим номер, с которым выступим на праздничном концерте. Да-да, только давайте без нежностей. Терпеть их не могу. Влюбленные пташки.